все, что касается огня, воды и электричества, не терпит ошибок, и исправить или переделать зачастую бывает непросто, а иногда и невозможно. Здравствуйте, друзья! Меня зовут Александр. Я рад вас приветствовать на проекте Печи Горбунова. Мы с вами находимся в Ленинградской области, в брусовом доме. Здесь мы делаем камин, вернее его переделываем. К нам обратилась Валентина, она является прорабом на данном объекте. Вот сейчас мы хотим с ней поговорить о предыстории этого проекта. Добрый вечер, господа. Хочу вам сообщить о том, что приглашена на этот объект заказчиком. Мы знакомы 20 лет с ним. Значит, он попросил меня доделать дом, привести его в порядок и под ключ ему сдать. Данным камином занимался человек, который живет в Беларуси, частное лицо, взял предоплату немаленькую с заказчика, значит, и исчез в неизвестном направлении. Заказчик сказал мне, что вот это все сгрести и на помойку вынести. То есть, и сами понимаете, что вторая переделка это еще сложнее намного, чем начинать что-либо с нуля. Значит, предысторию я вам рассказала, что брошенные детали на полу, значит, команда Александра пришла на объект, мы все обсудили. Грамотные ребята специалисты в том, что я как прораб высказала свое мнение по поводу, что бы я хотела видеть из этого, потому как разные были детали совершенно. Вот, мы с ребятами обсудили сроки, обсудили монтаж, обсудили технику безопасности, что немаловажно, потому как ребята сдают камин под спички, а я сдаю дом под ключ, поэтому мы работали в команде. Ребята взяли камни с собой на свое производство, все отшлифовали, что могли, помогли, значит, сделать расцентровку камина прямо на месте. Мы это все обсудили, а они уже в своем производстве со своим хорошим инструментом сделали центровку. В общем, я тем, что они мне помогли, я очень довольна. И потом у нас еще здесь производство этого камина как-то на процентов на 50. Когда мы сделаем здесь декоративную штукатурку, совершенно камин заиграет и уже придет в свой вид, который мы ему придадим. Очень вам рекомендую обращаться в надежную фирму, которая несет ответственность. Мы подписываем акты приемки, акты передачи, и все эти акты мы передаем нашему заказчику. Подытожив этот прекрасный разговор, хочу сказать, что приехав на объект, мы увидели полуразрушенный, недоделанный камин, который не соответствует никаким нормам и правилам пожарной безопасности. Были не сделаны неправильно противопожарные разделки, что небезопасно. И в случае внутреннего пожара в дымоходе дом бы просто сгорел за буквально считанные часы, что самое неприятное. Люди, не имеющие специализации, берут на себя ответственность за жизнь и пожарную безопасность объекта людей, не осознавая ответственности о выполняемых действиях. Это ужасно. Подводя итог, хочу сказать, что инженерные коммуникации в доме доверяйте профессионалам, проверенным, либо друзьями, либо из каких-то других источников. Это очень важно, потому что все, что касается огня, воды и электричества, не терпит ошибок, и исправить или переделать зачастую бывает непросто, а иногда и невозможно. Вот, всего вам хорошего, удачи, подписывайтесь на канал, ставьте лайки.